Вот приехал на мойку. Свою любимую, опять же, эту мойку. Сейчас буду мыть. Ну, точнее, сейчас очередь подожду. И позже уже буду мыть. Вообще так непривычно. Как будто, не знаю, как маленького ребенка в комнате закрыть и без игрушек, без ничего. То же самое у меня такое чувство. Хочется домой, к родным. Все когда-то должны повзрослеть. Когда-то должны. Короче, все должны вырасти, подрасти уже, понять, что мы уже не дети и должны работать, все это, вывозить, всю вот эту движуху. Это нужно просто принять. Ну, сами понимаете, вот, допустим, вот студенты меня поймут, да, они приезжают на выходные, им по-любому неохота уезжать с дома, да, допустим, если у вас дом, допустим, 1000 километров, там, 500 километров от дома, от где место, где вы учитесь, вы меня поймете. Ну, каждый, конечно, поймет, но я думаю, я донес эту мысль, как оно есть. Ну, в итоге сейчас ждем, короче, мойку. Я помою, коврики тоже помою, заеду, ну и все. Сколько там места, блядь, заняли? Вон. Короче, заняли место. Не успел, короче, на несколько секунд заехали на мое место. Придется ждать завтра. И завтра вечером припарковываться на нормальное место. Это вот слишком далеко от моего падика. Поэтому вообще не надо. Короче, вот эта херня. Нужно будет подойти завтра к 10 часам. Типа штрафа не будет. Понятно теперь. Здесь больше не встаем. Здесь просто не было. Что я поделал? Видимо, из-за этого выписали. Падлы. По-любому кто-то из этих, блядь, крыс нахуй сдал. По-любому кто-то из квартиры нахуй. Ну ладно. А да, еще сказали, 3500 штраф будет. Ну нахрен 3500, лучше я пойду завтра отпрошусь. Лучше я завтра съезжу в 10 часов. Ну все, бумажку я написал. Короче, 1500 рублей будет штраф. Ну что, это лучше, чем 3 платить, правильно? Я еще приехал, припарковался опять не в положенное место. Там меня уже сфоткали, я пока здесь ходил, искал. Вижу, там фотку. Ладно, увидел то, что фоткают. Подошел к ней и сказал, вот меня опять типа сфоткали. Она позвонила, сказала, типа, удалите опять фотку, чтобы повторно не было. И вот. Все, я, короче, это все написал. Полагается 1500 штраф, как я еще раз говорю. Короче, она сказала, главное, на землю просто не заезжай. Это типа нарушение. Просто сказала, на землю не заезжал, просто где асфальт, туда ставь. И все. Будет мне уроком, что нельзя так делать. Вообще прям быстро работают. Я только приехал, уже там, блядь, фотка стоит. Я смотрю через дверь, смотрю, там этот щелкает уже, стоит там с ракурса, понял. Ну или ставить, но номера снимать и убирать. Ну просто боюсь, если я так сделаю, просто эвакуаторы вызовут, увезут. Ну, ладно, там разберемся. Фоткают быстро. Видимо, кто-то палит или что. Будет мне уроком. Короче, купил такую хрень. Я же сломал свою КПП ручку. Поэтому я купил новую. Вот. Сейчас распаковка, чек будет. Опа. Просто здесь. Как его? Скотч. Не лень его отсдирать. Сейчас, короче, попробую вот так. Вот она. Моя родимая. У меня, короче, эти усики оторвались. Поэтому... Ну да, я сейчас прикреплю, там когда снимал я. Поэтому оторвались. Так прикольно и нормально. Будет подсветка у меня. Вот. Летние деньки у нас. Опа. Мусорка викиндончик. Ну смотри уже как расцветает. О, расцветает. Хочу вот эту машинку взять себе. Что себе сонаты взять? Ну такого кузова. Вечером вышли прогуляться чуть-чуть. Так дней вот это все распустилось. Не спрашивайте, почему я пешком. Просто захотелось прогуляться так чуть-чуть. Я сегодня пятница, местные алкаши выйдут на охоту. Ну, вообще красиво, согласитесь. Так вечером выйти. Прохладный ветерочек в тапочках. Тиктоки включает. Ой, включает. Тиктоки снимает. Ну, собачка маленькая. Смотри, она писает, что ли? Нет, так. А как она через куртку стрелит? Так у меня же попа открыта. Бля.
меня, короче, здесь это у меня то есть от колен. Ой, блядь. Ну, от четырки, короче, тут это стоит аварийка. И она, короче, у меня сломалась. Ну, то есть вылетела. И сейчас она просто не защелкивается. Приходится вот держать, чтобы она работала. Что за херня? Ну, по-моему, там одна пружинка у меня потерялась. Где-то у меня вторая лежит, надо вторую разобрать. Эту пружинку сюда и поставить ее. А то так не пойдет. Что-то тут не так. Ладно, сделаю когда-нибудь. Будет время, сделаю. О, какую-то хернюшку поставил сюда. Вроде работает. Ладно, что-нибудь придумаю, сделаю потом. Опять же мы вышли на улицу гулять. Дерево нахуй. Ну и... Вообще пусто на улице, никого нету. Ау! Кто-нибудь есть? Это знаешь, как будто в каком году был этот эпидемия коронавируса? В 2020 году как будто вышел. Здесь никого нету просто. Все дома. Как не сказать то, что Соната просто видом ебет. Ну согласитесь, красивая, да, кузов? Как же они просто мечтают 4-го поколения, бля. Посмотрите там, как прикольно. Блин, вообще вайп. Еще кожаные, прикинь, у него стоят. Блин, вообще кайф. Это вот чисто, по-моему, японское. У них решетки типа вот так идут. А на наших тагазовских идут типа так. Вот мы на вечный огонь пришли, посмотрите. Прикольно вот. Вот такие красоты нас ждут. Нас ждут. Вот. Вот. Блин, вам не видно, наверное. Ну, красиво. Давай сейчас сюда пройдем. Сейчас будем вот эту чертовщину менять. Будет у нас подсветка сейчас. Так. Бля. Не выдирается еще, падла. Вышло. Такую тему меняем на такую же, просто здесь провода у меня оторвались, поэтому сейчас поменяем. Достаем и потихоньку крепим. Это белый к белому, это к красному. Все, сейчас прицеплю и покажу результат. Короче, такая тема получилась. Сейчас сбрасовываю ее. Эту кожух одеваю и готово. Вот, я думаю, получилось неплохо. Так что вот, сейчас я вам покажу. Сука, я неправильно подключил. Бля, стану снимать. Ладно, сейчас сниму, да переверну и все. С горя пополам я сделал. Сейчас вот. Опа, что за тема? Ой-ой-ой-ой. Ну все, вообще секс. Пушка. Вообще прям синяя стрелочка синяя, вот здесь вот это табло. Там еще вон там маффин синий светится. Все, вообще прям там синий он светится. Ладно, 0,7. Вообще четко, салон себе. Ну вот эта фигня осталась. Продать может ему кому-нибудь. Кому-нибудь нужна будет, возможно. Так она, конечно, не подходит, но она просто вот засовывается. Он. Ну, держится, так-то пойдет. Я думаю, она и не светящая, тоже прикольно смотрится. Типа глянцевая такая. Короче, разберусь, кому-нибудь отдам, может. Какие красивые места вот. Есть, оказывается, да, у нас красивые места все-таки в жизни. Блин, вообще течение жесткое. Интересно, здесь рыбачить можно? Я бы сюда рыбачить приехал бы. Вообще классно. А, видишь, здесь на пикник приезжает. Вообще круто, классно. Мне нравится. Мы сюда обязательно вернемся. Что у меня чуть-чуть бренчат или клапана, или цепь. Вот с этих болтов течет. Короче, или цепь гремит, непонятно. Очень так. Два предположения у меня. Или это цепь, или клапана уже настраивать. Ну, клапана я уже больше десятки проехал. Возможно, то, что и клапана нужно будет регулировать. Мои предположения только на это. Что-то сильно у меня стучит, очень сильно. Если это распредвал будет, хана. А так вроде. Ну, приеду, может, посмотрю цепь.
Или что? Посмотрим. Сейчас откроем крышку и посмотрим на натяжение цепи. Ну прям такого что-то я тут ничего не вижу. Как бы цепь нормальная, проверил. Ну что это может? Мне кажется, это сам распредвал. Потому что больше ничего так не било. Вот. Ну посмотрим, как дальше будет. Я не знаю, скорее всего распредвал. Или клапана попробовать отрегулировать. Дальше как будет. Или зажаты клапана. Он прям сильно бьет. Блин, а может такое то, что клапана просто со временем зажались и такая вот тема сейчас происходит? Вот я что-то не могу вот вкурить, в чем фишка вообще этого. Вообще, в нем ли это дело? Вот хрен его знает. Я же говорю, пока не настроим серьезно клапана, мы это не сможем проверить. Наверное, завтра я с делом свяжусь. Ну, найду какого-нибудь, который нормально клапана регулирует на Авито. И посмотрю, есть ли вообще вот разница завтра. Ну, клапана еще, наверное, рубля 2 надо будет, да, скорее всего. Ну вот, не суть. Отвезу, настроят. Если будет такая же хрень, то уже не знаю. Но я сначала приеду, спрошу у него, это может быть в клапанах дело. Если нет, то не знаю. Значит, он у меня до этого также шумел, но он очень тихо шумел так. Сейчас он прям очень громко начал шуметь. Сейчас вот хрен его знает, что делать. Опа-опа-на. Клапана. Ну, всякая херня сейчас нагрузилась. Сегодня сильный ветер, ужасный какой. Ну, всякая херня, что это? Травка какая-то. Проверка. У нас в норме. У нас сегодня ужасный ветер. Я не знаю, слышно было, нет. Проверил масло, несколько дней машина стояла. Короче, проверил масло, несколько дней машина стояла. Сейчас будет первый пук. Ну, как всегда, лампочка горит. Так. Как не. Просто как не пустилась. Потому что это моя машина. Уже вы, она уже катается сама. Вот это все реально прибрать надо будет. Как только так сразу надо будет все это прибрать. Порядок машине навести. Карты разные, то есть здесь такой ролик. Я вот сейчас смотрю, вот зашел, вот давно не сидел. Типа, видите, здесь посветлее как-то он кажется. Это более дешевый вариант, вот, который я видос с вами еще записывал. Вот, думаю, может потом переделать его обратно в такой же тип, может быть. Извините, с голосом у меня заболел чуть. Может быть, его переделать. Типа заново сделать такой же, чтобы одинаковый был. Но это, я думаю, будет чуть-чуть потом. Потому что так как работы здесь очень много. Не знаю, вам слышно будет или нет. Вот сейчас вот у меня проблема с коробочкой. То есть коробку отпускаю, у меня начинает первичный вал, короче, шуметь громко, жестко, сильно. Вот сейчас, не знаю, вам слышно будет или нет. Вот это сцепление сейчас отпускаю. Вот сейчас отпускаю. Вот не знаю, вам слышно или нет, это вот он гудит так же, как и двигатель почти работает. Это просто очень сильно. Я думаю поменять, а вот я обращался в сервис, чтобы его починить. Мне сказали, около 13 тысяч рублей будет замена по всех подшипников. Короче, разборка самой коробки, то есть снятие коробки в семерке стоит 5000 рублей. Переборка там уже, вот остальные там сколько, 7 тысяч, 8 тысяч стоит переборка. Вот,
Ой, с кайфом сейчас квасок, киношка. И жду родаков, пока сижу. Коржики заточу. Бля, вайп. Просто вайп. Кстати, коржики из пятерочки вообще топ. Мне нравится. Так что советую всем коржики из пятерочки. Под квасок. И будет заебок. Я не бессмертный, а рожденный суетиться. От заката до рассвета нам небольшая жопа. Она стала моей жертвой. Попробуй отличить районный труп. Капец, я заехал. Ё-моё. Ладно, хоть рычаг только ударил. Я думал, фарток сейчас погнул нормально. Фух, повезло. Ты абсолютно везде и абсолютно всегда. Ты на земле и в воде. Ты все минуты в года. Ты будто наш президент. Короче, много чего будет у нас. Ролик будет очень сочный, надеюсь. Будет очень много доработок. Ну, точнее, не доработок, а много идей. Так что ждите. И все будет. Что у него? Первый раз вижу, чтобы колпачок так светился. Ой. Ой, ой, ой. Ой, ой. Ой, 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 ой. Ой, ой, ой. Ой, Небо, покажи мне красные тона заката. Я покажу, как делать не надо. не покатушки у нас. Дома нечего делать. Так что вот так. Может на доставку выйти. На выходных так чуть-чуть поелозить. Все равно дома нечего делать. Так хотя бы поснимать что-нибудь. Кадры какие-нибудь. Врубаем. Катаемся, еб твою мать. А так все нормально. Кстати, у нас асфальт нормально переложили. Ну как переложили, то есть сделали. Ямки некоторые залатали. Сейчас уже более-менее. Уже не так. Стоит и просто грязная. Как так? Может кто-нибудь объяснить? Кстати, у меня развал просто. Мне нужно будет развал делать. Ой, блин, нахуй, тонированная газель, блин. Аккуратно. При на стоп. Выйдем более ровную дорогу, где можно будет джага-джага сделать. Так, с трамваев нету. Ой-ой-ой. Ну ты, братан, типа, конечно. Кстати, прикольный симак с бэхом. Сегодня, кстати, вот завтра будет 1 мая. Сегодня мусоров по-любому не въебически должно быть. Хотя все за город, в принципе, уезжают. Все мусора там где-то. Извините, не мусора, сотрудники полиции, ГАИ. Гаишники. Они уже за городом где-то, по деревням, где-то так. Ну, в основном я говорю. А так, ну, должно быть много так-то. Сейчас вот по центральной улице едем, пока не видно. А почему здесь никто не стоит? Вы что, ребят? Оп-оп, на стоп. А, ну да, там перестраиваться надо будет. Ну ладно, мы первые, так что мы успеем так выехать. Распредвал вообще шумит очень жестко. Очень громко. У вас, наверное, фонит тоже слышно, да, то, что вот я включал. О, ни хрена, смотрите, копейка какая прикольная. Вай, Вася. Вообще классно. Мне нравится. Ну, ржаво, конечно, но красиво выглядит. Вот такие вот дела. Сейчас будет зеленый. Распредвал, как будто шатун что-то такое бьет. Ой, тихо. Все нормально, все под контролем. Все равно на красный попадаем, ничего страшного. Сейчас загорится зеленый через 5, 4, 3, 2. Ничего нет. Блядь, 9 секунд еще. Что-то я вообще очень сильно загнул. Ну вот. Я даже не знаю, куда мы едем, мы просто катаемся. Опа! Что, стартанем, нет? Давай. Мы его обогнали.
Ну, мы первые, по крайней мере. Вообще как нехуй делать, обогнал его. И да, это вообще жесткая машина. Надо будет посмотреть. Ну, я думаю, что тут все поменять нужно будет. Потому что так тоже дело не пойдет. Развал обязательно сделать. Все вот эту ерунду, чепуху, все сделать нужно будет. Пока у меня, честно, времени нету этим заниматься. Это у меня единственный автомобиль, которого я передвигаюсь. Поэтому я, как вам сказать, не хочу сейчас время на это терять, кому-то отдавать. Я хочу сам это все делать. Поэтому я так долго это все и делаю. Кстати, вот там были кадры красивые. Вот там. Нифига, сюда даже можно заехать как. Ни хрена себе. Блин, но у меня машина грязная, чтобы что-то снимать. И там вроде народу там много. Блин, ладно. В следующий раз как-нибудь мы туда приедем. И все будет чики-пуки. Ой, машина заглохла. Пизда. Смотри. Надо сейчас разбирать. Цепь, походу, что ли, порвалась. Короче, хуй я разобрал. Цепь не порвана, он, короче, просто у меня в холостую крутится и все. Или распредвал разъебал, или что. Сейчас я попробую двигатель крутануть. Посмотрим сейчас. Смотри, вот здесь вот двигается что-нибудь или нет. Он должен вверх, вниз, так. Ну, некоторые просто... Был один, как мы будем сейчас машину толкать. Сейчас вон туда куда-нибудь оттолкаем машину, чтобы более-менее не на видном месте было. Там пока оставим. Надеюсь, не спит ничего. Иногда легенды уходят. Не так быстро, но уходят. Не зови, не приду, нет любви между нами. Я все так же бреду, одинокая. Да она не открывается. С другой стороны садись. Сейчас должны подъехать на тракторе. Хрен знает. Подмогу вроде нашел. Походу, скорее всего, клапана погнуло. Но это мое так предположение. Или распредвал. У меня распредвал бил до этого. Может он там шеечки. Может сломал, может что, перекос какой-нибудь. Все покажет завтра вскрытие. А пока я не буду ничего говорить. Ветерок сильно поднялся. Вот. Сейчас на буксир возьмем. Доедем до дома. Поставлю ее. Все. Ну все, мы успешно доехали. Сейчас закрываю дверь. И завтра продолжим. Разбираем. Что еще делать? Разбирать? Здесь такого я ничего не вижу. Вроде все нормально. Сейчас вот это все сниму. И посмотрим, что да как. Я здесь ничего не нашел такого. Сейчас буду скидывать головку. Все это разбирать. И твою мать. Поехали.
Клапана загнула, вот есть вот такие фигнюшечки. Сейчас еще головку посмотрю, еще не смотрел. Пока сейчас протираю потихоньку. Дальше будет видно. Tylko jedno w głowie mam, koksu 5 gram, odlecieć sam w krainę zapomnienia.